Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Дорогие мои зрители, гости, подписчики, всех вас хочу поблагодарить за ваши лайки, хорошие и добрые комментарии, за вашу поддержку моего канала. Земной вам поклон! Давайте сегодня сделаем отсыпочку на такую тему. Поворотный момент вашего будущего. Что ждет, что будет, как это произойдет, в чем это произойдет. Все сейчас рассмотрим, посмотрим, узнаем. Загадайте, пожалуйста, на себя и на свой поворотный момент. Я убираю Назар. Прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, нужную и полезную информацию. Ох, дороги, пути, дороги. Угу. У кого сейчас период застоя, период тишины, период, когда вы как закрыты в четырех стенах, как будто бы в клетке сидите. Вас буквально вот со смена сезона, то есть сейчас у нас зима, следующий сезон у нас весна, у вас идет прорыв. Вам, смотрите, открывается 1001 дорог. Вот дороги, пути, возможности туда-сюда. Вы начнете очень активно жить, активно двигаться, перемещаться. Кто-то поедет в путешествие, кто-то с какими-то визитами, кто-то в командировку, кто-то вообще куда-то уедет, переедет. Кто-то из дома начнет выходить, да, кто-то на работу устроится, да, и будет постоянно ходить. Выходить из дома, ходить там на работу, возвращаться. Дорог очень много. Переломный момент идет в открытии дорог, в появлении всяких вот дополнительных опций, возможностей, шансов. Вот что идет. Смена сезона. То есть это конец зимы, начало весны. Замечательное событие. Очень прекрасная. И вы, посмотрите, как у вас прилив сил идет, такой вот положительный эмоциональный заряд появляется. Сейчас, скорее всего, депрессия, либо какое-то состояние тяжести. Тяжести, вот и ничего не хочется, ничего не получается, ничего не происходит. Смену сезона дождитесь. Вот тут ваш прорыв. Тут осталось-то совсем ничего. И вперед. Все дороги открыты, все возможности к вашим услугам. Так, еще вопрос с мужчиной решится. Мужчина создает проблемы. Мужчина трепет нервы. Мужчина как заноза, да, причем болезненная заноза. Вот женщина у меня здесь задумалась, как поступить, вот что с ним сделать. Уж очень он похож на чемодан без ручки, да, который давно сломался, в него и положить ничего нельзя. И он мешает, вот реально мешает жить, мешает что-то делать. Ладно, просто мешает, так он же еще и раздражает, он же еще проблемы создает. Вот такой мужчинка у кого-то есть, кому-то прям не повезло. Девочки, он вообще думает о двойке. Видите, двойку, двойную двойку в руках держит. То есть он не намерен с вами расставаться, он не намерен жить без вас. Мужчина у меня вообще идет под каким-то воздействием. Может быть, он у вас пьет, может быть, что и другое делает, а может быть, он у вас подпорченный вышел, да, то есть кто-то на него что-то делал, там, либо поглазить могли, либо там пытались причаровать, приворожить, там, порчу навести в конце-то концов, что-то вот он где-то хапанул большого негатива. У него голова неправильно работает, она вся в каком-то тумане, как каша какая-то, слизистая каша у него там в голове. Он хочет хорошее, а на выходе плохое получается. Он, знаете, вот сам себе дает какие-то обещания, ну, какие-то решения хорошие принимает, пытается это все реализовать, а получается, что попало. Здесь мужчину, девочки, надо чистить. Вот проблемного мужчину нужно обязательно чистить. А лучше обратиться к специалисту и провести диагностику. Потому что то, что вижу я, мне очень не нравится. Я не вижу, что он плохой человек. Я не вижу, что он там какой-то, ну,
оторви и выброси, да, сознательно все это делает. Наоборот, вот как будто бы ему что-то мешает, как в тумане живет. Если этот туман с этого мужчины убрать, снять, развеять, он нормальным станет. Он станет таким, каким он был прежде, каким вы его знали, каким вы его полюбили. Да, под каким-то дурманом он находится. Кстати, вот алкоголизм, если вы познакомились, он там не особо злоупотреблял, а в последнее время прям налегает на бутылку. Здесь тоже вот негатив может так отыграться. На него навели, он прям идет на рожон, идет на вот то, что вредно для него, для его здоровья, как сам себя разрушает. Значит, мои хорошие, вот с мужчиной вопрос у вас решится. Я вижу, вы его то ли прогонять будете, то ли вы отстраняться от него, скорее всего, будете. А он прям будет вас умолять, что вот не надо, не бросай меня, я без тебя не могу, даже шантажировать вас чем-то может. А вы скажете: ладно, не брошу я тебя, будете им заниматься, будете его лечить, будете бороться за него, за его будущее, да и за свое будущее. Знаете, на ноги его поставите. Вы его на ноги поставите, он очень поменяется. Он вам такой благодарный будет и за то, что не бросила, и за то, что за него боролась, и за то, что с ним же за него боролась. Ой, он таким прям, золото, да, не мужчина, а золото. Вот таким станет, шикарным станет. Считайте, что сами его сотворили, слепили из того, что было. Вам женщины завидовать будут. Ой, как завидовать будут. Что вы с таким вот мужчинкой, значит, в паре идете, и он такой шикарный, и вы красавица, и все у вас есть. Да, им же не вдомек, какой ценой вам это все дастся, но тем не менее завидовать будут. Девочки, мужчина ваш не пропащий, за него действительно надо бороться, его надо лечить, ему нужно помогать. Он не потерянный человек, он подпорченный человек, да, кто-то его подпортил. Вот. В ваших силах ему помочь, и, как знаете, человека спасти, и доброе дело сделать. И вы же его любите, понимаете, вы все равно его любите. В глубине души вы его очень-очень любите. И без него вам будет очень и очень плохо, и вы это знаете. Не бросайте его, полечите его. Он еще себя проявит, он еще себя покажет. У него очень сильные задатки, да, и прям хорошее будущее может быть. Если оставить все как есть, он пропадет. И вы себе этого не простите, что вы его оставили и бросили. Да, бывают в жизни ситуации. Так, ладно. Кстати, девочки, у кого-то бывший объявится. Противный бывший, который нервы вам делал. Но он объявится в новом качестве. В новом качестве, в новой роли. И какое-то отношение идет новое, вот обновленное отношение. Я не могу сказать, что вы сойдетесь, но я вижу, что вы будете в хороших доверительных отношениях и часто будете встречаться. Вот. Вижу, что сейчас простить вы его не можете и думать: ой, только покажи, сразу вот сковородкой по голове получишь. Но когда он покажется, вы будете приятно удивлены. Плюс он придет не пустой, он придет с помощью, он придет с поддержкой. Если у вас общие дети есть, будет максимально вкладываться в условия проживания своих детей, в обучение своих детей, ваших, соответственно. И вас будет поддерживать. Вы знаете, вы подружитесь с ним. Подружитесь. Про любовь, честно, не вижу, но вижу, что вы прям вот так с ним будете и доверять, и дружить, и прям поменяете свою точку зрения. Так, дальше идем. На работе какие-то крутые перемены. Работа либо на работе, либо с работой связаны. Для тех, кто постоянно работает, у вас какой-то переход идет. Переход либо на другую работу, либо на более высокую должность. У вас ответственность появляется, власть и ответственность в руках. Видите, ваша птица вверх летит. Могут коллеги пытаться вас остановить, пытаться какие-то гадости делать, сплетни распускать. Но вы ни на кого не смотрите. Ваша цель, она там вверху, вы туда летите. На этих всех, значит, внизу внимания не обращайте. Главное, что вас будут повышать. Да? Начальники повышать, либо с конкурирующей фирмы приглашают на более высокую должность. Хорошее время идет вот в работе. Здесь расцвет вашей карьеры и по финансам будет прибавляться. Для тех, кто работает сам на себя,
у вас дополнительное дело в руках, я вижу. Дополнительное дело, которое со временем станет основным. Что-то новенькое придумаете, либо какое-то направление для себя новое откроете, либо, возможно, даже как апгрейд какой-то пройдет по вашему основному делу. Хорошие перспективы у вас открываются. Главное, что вам еще какое-то подспорье будет. То ли по закону, то ли по каким-то льготам, то ли... Знаете, как открытое пространство идет. Минимальная конкуренция, открытое пространство, и вы там как лидер у меня идете. Что-то вы придумаете. У кого-то уже в голове эта идея, либо кто-то уже чем-то новым начал заниматься, вот как дополнительно сопутствующее дело. Вот оно основным станет, основным и очень прибыльным. Так, а для тех, кто ищет работу, кто не может найти работу. Но здесь два варианта. Смотрите, одни начнут работать сами на себя. Вот плюните на этих всех работодателей непутевых, которые не пойми чего ищут, чего от людей требуют. И чем-то своим начнете заниматься. Вот как человек сам на себя работает, так потихонечку себе. И проблем не знает. И денежка есть, и время остается и на себя, и на семью, и на какие-то важные дела. И вам понравится. Такой формат вам понравится, и вы начнете потихонечку сами с собой там работать. А у других отыграется, что вы куда-то по приглашению поедете поработать. Это может быть как и обучение, работа, так и просто работа. Это похоже на сезонную работу, хотя может быть и работа по контракту, да, на какой-то период. Вот, ехать придется. Вот если хотите хорошее место, придется вот ехать. Какой-то документ вы будете подписывать, как контракт, может быть, даже заключать. Это будет. Так, кстати, к лету идет очень хорошая ситуация с открытием большого количества мест, рабочих мест. Но лето у нас еще не скоро, а вот на ближайшее время, да, вот как сезонная работа, либо на какой-то ограниченный период времени работа у вас идет. Но очень интересно, с хорошими людьми, и вы там чему-то важному научитесь, какой-то неоценимый опыт приобретете. Вот я вам рекомендую. Так песочку правой стороны не показал, говорит, надо, не пожалеешь, поезжай, поработай. Так, для тех, у кого отношений нет, но хочется личного счастья. Мои хорошие, страстный роман у вас вижу на ближайшее время. Очень страстный, вот с приходом весны пойдет страстный роман. Причем почему-то вы серьезно воспринимать этот роман не будете. Но это явно любовники, любовная связь. Она может быть как и тайная, так и открытая. Женщина серьезно мужчину не воспринимает. Воспринимает только как партнера по интиму, назовем это так. Извините за подробности, но надо же как-то это называть. Вот. А мужчина, он через какое-то короткое время прям начнет настаивать на том, чтобы вы жили вместе, чтобы вы поженились, там, роди мне ребенка. Ну, сами понимаете. У вас будет недоумение. Вот как вам поступить? Послушайте, мужчина идет неплохой. Да, может быть, он легкий, вот, либо кажется легким, но на самом деле вот влюбится. Смотрите, вот я вижу момент вашей встречи. Ни вы, ни он не настроен на семью. Ну, либо не рассматривая друг друга, да, в качестве постоянного партнера. Вы по большой страсти сходитесь, да, то есть между вами интим происходит. Женщина продолжает так и думать, что это так встреча, просто встреча для здоровья, там, поправки здоровья. А вот мужчина, он как-то очень быстро влюбляется и принимает решение, что все, я хочу быть с ней и никак иначе. Вот, он еще за вами будет ходить и выпрашивать действительно вашего согласия на брак. Требовать будет, говорит, все, рожай, да, все, завтра женимся. Вот так будет поступать. Для вас это будет очень удивительно, но вы почему-то сомневаться будете в этом мужчине, что-то вас будет останавливать. Девочки, я вижу искренность намерений этого мужчины. Понятно, что вы имеете право на сомнения, но присмотритесь к этому мужчине. Он неплохой, он очень даже неплохой. И почему и нет? Возможно, это и есть ваше счастье. Вот.
Ну, никто ж не заставляет прям сразу рожать, да, либо сразу идти оформлять документы. Можно и вместе пожить, там, присмотреться к друг другу, в быту друг друга, как говорится, испытать. Не отказывайтесь. Тем более, смотрите, как вам хорошо будет вместе. Вы вот именно в интимном плане очень друг другу подходите. Вы прям друг друга понимаете, ощущаете. И, ну, вот чисто физиология идеально друг другу подходит. Хорошая пара может получиться. Особенно вот еще, да, момент. Женщина при полномочиях, женщина при стабильности, у женщины, ну, возможно, как хорошая работа, там, все дела обеспеченная, а мужчина простоватый вот для нее. Может быть, это вас будет смущать. Послушайте, если этого мужчинку рассмотреть поподробнее, он у вас удачливый, он фартовый, он же не просто так на вас вышел. Вы с ним тоже эту удачу разделите, вернее, он с вами ей поделится. Ну, это хорошие отношения на самом деле, удачные, вот удачные отношения. Дайте ему шанс, не отвергайте. Тем более, смотрите, как он вам тут к кровати хорошо подходит. Так, идем дальше, переломный момент. Ну, здесь козел вышел. С правой стороны козел, который пытается куда-то прыгнуть, перепрыгнуть. Ну, либо это конкретный человек, либо это ситуация такая непробиваемая. Если это конкретный человек, то вы его приручите, этого козла. Приручите, и он у вас с рук будет есть. Есть у вас сила, есть у вас способности, и ну, вы человек такой, вы чего хотите, вы добиваетесь. Главное, не спешите. Помните, что нужно приручать постепенно. Вы дойдете до такого состояния, что этот козел будет есть из ваших рук. Если мы говорим про ситуацию такую сложную, закрытую, там не подступишься к этой ситуации, здесь есть подход. Какой-то подход через какие-то бумажки, документы, разрешения, допуски. То есть вам как нужно дополнительный круг сделать, да, обойти эту ситуацию, набрать каких-то документов, и тогда перед вами эта дверь откроется. Тогда никаких помех и препятствий не будет. Но потребуются ваши усилия. И потребуется гораздо больше времени, чем вы могли бы, например, представить, либо подумать. Либо кто-то вам там сказал, пообещал. Вот. Потихонечку, не опуская руки, действуя медленно, но уверенно, вы своего добьетесь. С правой стороны вышло. То, что сейчас для вас проблема, головная боль, в будущем будет вашей победой. И это замечательно. Так. Получение каких-то денег. Деньги, выигрыши, прибыль, наследство. В какой-то прям момент, когда вы очень нуждаетесь, когда, как говорится, ничего не предвещает, а наоборот ситуация ухудшается, вот идет вам счастливое оповещение, извещение. Вот либо весточка, может быть смс-ка, либо письмо, да, официальное письмо. Ой, такая радость. И эта радость не только для вас, но и для всей вашей семьи, либо для ваших друзей. Вот кто вас знает, вот все будут за вас радоваться. Здесь вот момент удачи, везения, и как в нужное время, в нужный час у вас идет. Но это вы заслужили. Своей добротой, своими добрыми поступками вы для себя это заслужили. Я не могу сказать, что вы много прям выиграете либо получите, но это будет достаточно на то, чтобы покрыть свои нужды и попраздновать, да, отметить. Достаточная сумма идет. Хороший знак. Мне вот прям очень нравится. Отсыпка вышла добрая, многообещающая. Еще раз повторю, переломный момент у вас идет перелом сезона, да, с зимы на весну. Если вы будете мою отсыпку смотреть, например, летом, тогда это с лета на осень переломный момент будет. Мои милые, на этом все. Спасибо за внимание. Всем пока-пока.